Если есть безмолвные речи, то они всех поем дороже. Укрывают трепетно одеялом ночью те, кто сказать не может, кто своих же признаний пугается и в словах не находит сил. Те обычно себе покупая кофе, тебе берут, даже если ты не просил. Не геройство разбитых костяшек, и не клятвы порезанных рук, а простая забота. Важнее всех песен и чувственных мук. Это когда вы на футболе, и мяч летит прямо в лицо. Он тебя прикрывает собой, прячет тебя за плечо. Это не демонстративно нести на руках, на глазах у толпы зевак. Это просто знать, что ты не разговорчив натощак. И заботливо оставлять тебя наедине со своими мыслями. Можно заблудиться и провалиться с числами. И не в годовщину на день влюбленных или в день твоего рождения, а всегда. Всегда. Без повода и предупреждения знать, сколько ложек растворимого кофе добавлять тебе в кипяток. И оставлять любимому человеку самый большой кусок. В этих простых, непафосных мелочах скрывается самая суть. Заранее проложить в навигаторе правильный путь, а не ругаться потом, если кто-то из вас не сразу нашел дорогу. Уважать другом его право на собственную свободу. И любовь может быть, конечно, иногда старание и работа, но порой все чувства умещаются в букву «З». Забота.